Кроме стандартных, общепринятых базальтовых материалов, также в последнее время могут использоваться относительные новинки при безопасных монтажах. Это силикат кальция и керамические волокнистые материалы, керамические ваты. Здесь параметры этих материалов гораздо более большие. В частности, силикат кальция выдерживает до 1000 градусов, керамические ваты до 1200 градусов, без потери своих свойств. Точно так же могут использоваться для дополнительной защиты при проходках перекрытий, термоизоляции стен и один, и второй. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.